До начала круглого стола ректор АГУ Олег Огварами принял делегацию Санкт-Петербургского государственного университета и Центра евразийских исследований СПбГУ. Мы сердечно приветствуем вас в нашем университете. Договор у нас подписан, а теперь надо насыщать его конкретным содержанием. Есть очень много вопросов, которые будут взаимовыгодны. Декан факультета международных отношений СПбГУ Ирина Новикова отметила, что рада возможности обсудить перспективные направления сотрудничества. Подписанное ранее соглашение дает возможность не только проводить различные научные мероприятия, конференции, семинары, но и осуществлять подготовку и содействие в защите диссертаций, рецензировании работ, обмене библиографическими данными студентами, преподавателями. К этому соглашению могут быть, конечно, постепенно приложены определенные протоколы, различные дополнительные соглашения, связанные с развитием, созданием, может быть, программ двойного диплома. Но это все обсуждаемо в процессе, собственно говоря, переговоров, в процессе нашей работы. Для нас сейчас очень важно, конечно, во-первых, познакомиться друг с другом. Во-вторых, как мне кажется, мы, взрослые преподаватели, должны сейчас в современных условиях создать определенную среду для наших студентов, чтобы наши студенты, молодежь общались друг с другом. Директор Центра евразийских исследований СПбГУ Александр Колесников отметил, что нынешняя обстановка дает Абхазии и России огромные шансы для сотрудничества. К сожалению, существуют еще силы, которые искусственно не хотели, чтобы Россия с Абхазией дружила как можно больше и как можно крепче. Да, инфраструктурные проекты, инвестиционные проекты – это прекрасно, но есть еще и гуманитарная составляющая, есть еще и социальная жизнь, есть еще и молодежь, которая, к сожалению, российская, не все на карте покажут, где находится Абхазия. Почему? У меня вопрос такой вверх. Почему? А потому что вот были такие силы, и остаются такие силы. И вот то, что Петербург наконец-то пришел в Абхазский государственный университет, который уже как минимум с десятком российских университетов имеет прекрасные контакты, это слава Богу, что наконец мы тоже пришли. В обсуждении абхазо-российских отношений вчера, сегодня, завтра также приняли участие студенты. Ректор АГУ рассказал, что благодаря сотрудничеству между двумя университетами есть возможность создания базы отдыха в Гулрыбчском районе. Земля у нас там есть, почти 4 гектара. Вот. Когда-то был план построить базу отдыха 4 университетов. Тогда еще Ленинградского, Абхазского, Тартусского и Казанского университетов. Я думаю, это не единственное наше предложение в плане сотрудничества. Ирина Новикова рассказала о проблемах международной деятельности Санкт-Петербургского университета в новых геополитических условиях. В 2024 году старейшему университету России исполнится 300 лет. На сегодняшний день университет сотрудничает с 500 вузами мира. В последнее время из-за специальной военной операции на Донбассе университет сталкивается с определенными проблемами. В феврале вуз получил уведомление о замораживании сотрудничества от некоторых партнеров. С начала марта Санкт-Петербургский университет стал получать письма от студентов, граждан Российской Федерации, которые обучаются в разных западноевропейских вузах. Это не студенты Санкт-Петербургского университета, подчеркиваю, это просто граждане Российской Федерации, которые обучались там в Чехии, в Германии, в Италии, в других странах. И студенты задавали вопрос, их родители задавали вопрос о возможности перевода из западных вузов, из иностранных вузов в Санкт-Петербургский университет. И вот в этих условиях руководство университета приняло решение предоставить возможность всем желающим вернуться на родину. Директор Центра евразийских исследований СПбГУ Александр Колесников отметил, что Россия ценит поддержку Абхазии. Пакеты санкций, антироссийская истерия, как ни странно, дает возможность нам в России понять и испытать на себе то, что Абхазия испытывала и продолжает испытывать на себе
многие годы, непризнанность, отторжение. Вот Россия теперь начинает понимать, а что это такое. И понимая это, приходит, надеюсь так, это мое, конечно, мнение, но понимая это, приходит к тому, что надо крепить отношения, увеличивать многократно с странами, народами, которые друзья, проверенные веками. Гости также выступили с докладами по абхазской тематике. Преподаватель Санкт-Петербургского университета Залина Закоева подготовила работу об исторических и научных реликвиях Абхазии в Петербурге. Магистрант Даниил Москальчук рассказал об абхазской диаспоре в Санкт-Петербурге. Республика Абхазия, Российская Федерация. Вопрос экономического сотрудничества. С такой темой выступил заведующий кафедрой экономической теории АГУ Александр Страничкин. Свое мнение о роли архивов в эпоху медиа высказал советник ректора, заведующий кафедрой журналистики Гурам Амкваб. Современный журналист должен осознавать свою ответственность за слово, несмотря на то, что журналист занимается историей дня. Все равно он пишет историю становления самосознания. Именно поэтому кафедра журналистики предлагает провести конференцию или круглый стол в нашем университете совместно с российскими учеными. Для делегации Санкт-Петербургского государственного университета и Центра евразийских исследований СПбГУ подготовлена и культурная программа. Шазина Ханагуа, Лилиан Маршан, Абхазское телевидение.